Всем привет! Пробег 22,500 километров. Стою в аэропорту, жду заказы. А заказов нет, тишина. Наверное, еще минут 5-10 постою, да в город поеду. По поводу скрипов задних колодок. Где-то после 17 тысяч пробега сначала потихоньку, потом все сильнее и сильнее стали скрипеть задние колодки, когда сдаешь задом и нажимаешь в это время на тормоз. Реально скрип противный и сильный. Что-то подумал и вывод сделал такой: надо просто взять ВД-40 и побрызгать на колодки. Вернее, не на колодки, а на рабочую поверхность колодок и на сам тормозной диск. Недолго думая, утречком перед выездом на линию задние колодки побрызгал. С наружной стороны брызнул на сам диск, на боковую поверхность, раза 3-4. И на саму колодку, на зазоры между колодкой и диском, чтобы туда прямо по колодке пошло. И на внутреннюю сторону там не подлезть. Надо просто или под машину лезть, или колесо снимать. А я просто в щель диски литые, и просто видно там между зазором между колодкой и диском с внутренней стороны пару раз брызнул, и в этот зазор жидкость попала. Сначала попробовал тормоза, чтоб нормально. Вот реально скажу, тормозной путь нисколько не уменьшился вообще, ни разу. Как бы тормозили колодки, так и тормозят. Что с ВД-40, что без ВД-40 тормозили. Абсолютно никакой разницы. Но эффект есть. Скрип полностью исчез. Вот отработал 2 смены, наездил где-то 400 с лишним километров, скрип не появился. Так что, рекомендовать не буду, но дело хозяйское тут, как говорится. Кто-то побоится, может, скажет, тормозить не будет. Я говорю, как у меня. Как ты автомобиль тормозил, вернее, как колодки тормозили, так и тормозят. А скрип исчез полностью. Возможно, он появится. Все-таки 400 километров по городу — это немало. И причем колодки постоянно, как говорится, в рабочем положении, постоянно тормозят. Через каждые там 300-500 метров тормоз. Так что вот как заскрипит опять побрызгают и все дела. Так что это реальный выход из положения. Не забывайте подписываться на канал, не пропускайте новые видео. Всем пока.